Краеведческий музей. У нас в музее 8 экспозиционных залов, 2 выставочных. Первый зал – это зал мамонтовой флоры. Зал, значит, здесь вот у нас представлено чучело мамонтенка. Оно сделано из шкуры сахатовой кабарги местным художником-косторезом Александром Захаровым. Это бивни мамонта. У нас на территории, значит, там, где река Нюя впадает в Лену, было, видимо, кладбище мамонтов, потому что там очень, они как слоны ходили умирать в одно место. Все. И там до сих пор находят вот бивни мамонтов. Ну, череп шерстистого носорога. В отличие от современного носорога, у доисторического носорога между рогами и черепом была мозолистая прослойка, поэтому рог на черепе не сохраняется. То есть череп отдельно, рог отдельно. Это китовый ус с росписью «Подарок чукотских коллег». Здесь, значит, у нас экспонаты, которым несколько миллионов лет. Это время, когда вся земля еще была покрыта водой, аммониты, фаунистические остатки, бельмениты и так далее. Есть вкрапления окаменелой органики, есть просто вот те же самые морские лилии. Это морские хищники, которые раньше существовали, это около 60 миллионов лет назад приблизительно. Есть полости, которые остаются после того, как органика, допустим, истлела, остаются полости. Вот тут или вот тут. Это в этой витрине у нас минералогическая коллекция. Это камни, которые представляют именно Якутию. Камни, которые здесь у нас, это поделочные камни. Вот, именно который Якутию представляет. В том числе, вот, допустим, чароид. Это камень, который добывают только в Якутии, поделочный, в районе реки Чара. Ну, также вот здесь вот у нас из того, что не везде, вот такие вот есть керны. Это проба кимберлитовой трубки. То есть выпиливается вот такой длинный-длинный столбик. Потом распиливается и там смотрится содержимое. Здесь у нас также части мамонтов. У мамонтов, так же как у современных слонов, было всего 4 зуба, которые из-за большого количества пережевываемой растительной пищи стирались, и на их место отрастали новые. Здесь вот они представлены молочные, коренные, часть бивни. Вот, значит, и здесь также представлены фрагмент челюсти нижней мамонта и вот берцовая кость. Также у нас здесь водились бизоны. Такие, это тоже было там в районе 200-300 тысяч лет назад. Фрагменты черепа бизона. Рога. Это минералогическая коллекция. Это уже не якутская, а просто такая наша музейная коллекция. Здесь есть и малахит уральский, и там обсидианы, и фианиты. Вот такая вот наша вот музейная коллекция. Давайте дальше. Так, сейчас я включу. Это зал якутско-венкийского быта. Здесь вот у нас макеты венкийского чума, да? Они вели кочевой образ жизни, довольно-таки мобильный, подвижный. Вот на таких 2-метровых палках натягивались шкуры, либо шкуры и береста одновременно, какие-то большие эти бересты. И вот такое жилище было очень легко собрать и перевести на какое-то другое место. Здесь же в чуме у нас представлены, значит, сумы переметные. Это они сделаны из бересты, сверху покрыты шкурой сахатова, да, для хранения горячей или холодной пищи. В них дольше сохраняется пища. Седло на оленя грузовое и вот седло на оленя такое верховое. Такое вот жилище называлось балаган. Его строили из единого гвоздя, из бревен, складывали печками лег из глины, такую вот с широким жерлом, чтобы меньше было рубить дрова, и заодно из-за того, что у нас всегда темно, она давала не только тепло, но и свет. Посуду делали в основном из бересты, либо из дерева хвойных пород. Сшивалось все конским волосом. Из конского волоса также делали всякого рода веревки и так далее. Деревянную посуду. Вот здесь вот она представлена. Вот.
Дальше, что у нас здесь? Здесь у нас якутская лошадь. Лошадь у нас здесь якутская. Лошадь якутская не живет с людьми. Она живет самостоятельно. Самостоятельно может себя прокормить. Здесь тоже вот предметы быта. Некоторые довольно-таки старые, некоторые современные. Украшения национальные. Только они у нас не из серебра, понятное дело, а из мельхиора. Берестяные туеса, пояса охотников, ну и какая-то вот одежда. Ну, это уже, наверное, на воде, я думаю, одежда. Здесь у нас зал тоже самый Ленского района. Здесь у нас как бы все как у всех. Зайцы, лисы, волки, медведи. Из того, что довольно редко встречается, у нас в горных районах вот есть водится кабарга. Это самый маленький представитель семейства оленей. Это у нас самочка. У самца клыки. И самка, и самец, они безрогие. У самца есть клыки в качестве оборонительного оружия. Пушной зверь. Вот есть что-то соболь, норка, хорек. Птицы зимние, неперелетные, глухарь. И как ее зовут? Девочка, как забыла. А здесь представлены перелетные птицы. Птицы, которые приезжают здесь гнездиться вот уже после половодья, после паводков, после того, как наши озера очищаются. Различные утки, различные кулики. Вот есть туруктаны. Эти птицы живут большую часть своего времени в Африке, но в Африке они не гнездятся. Они прилетают сюда, к нам, в Якутию, для того, чтобы вывести потомство. Свиристели, они перелетные, и они большими-большими стаями прилетают ненадолго в город, объедают рябину и потом улетают дальше. Вот у нас есть чучело, правда, не очень хорошо сохранилось, оно на солнце стояло, выгорело. Это фламинго. У него, видимо, с курсом там что-то сбилось. Бедная несчастная птица прилетела в Якутию. Здесь у нас зал русского быта. У нас в этом году 400-летие одного из поселков в Ленском районе Витима. Поселку 400 лет. Вот, там одно время, значит, ну, сейчас, наверное, там были золотые прииски рядом. И за счет этого поселок как бы рос. Вот. Значит, там инфраструктура своя, опять же, с учетом необходимости этих всех, тех, кто на прииски приезжал. То есть вот сейчас к 400-летию Витима местный краевед, вот он нам выдал коллекцию своих предметов, да, вот, ну вот это вот все то, что Амузинский Михаил Павлович, да, Амузинский Михаил Павлович, он краевед, он патриот Витима и так далее. Он вот депутат районного совета еще. Вполне возможно, да. Я всех, может быть, регалий не знаю его. И вот он эту коллекцию собирал, и это только ее часть такая, наиболее мобильная, знаете. Вот он нам вот ее около 350 экспонатов на выставку вот в наш музей выдал. Также вот обычные предметы быта, какие-то редкие документы. И да даже если не редкие, все равно это где-то 70-е, 60-е годы, все равно уже считаются музейные Раритеты, да? экспонатом, да. Книги о Витиме, которые он тоже собирал. Именно об истории Витима. У Витима довольно-таки богатая история за счет того, что за 400 лет там жила, там жила купчиха Громова. Она, значит, имела несколько своих пароходов. Допароходное движение по Лени вот так вот выглядело. Это были, вот у нас что-то типа похожее. Вот есть вот имитация карбаса. Вот, они, значит, сплавлялись и до самого Алекминска, иногда и дальше до Якутска. Там они разбирались на доски. Вот в Алекминске, например, есть заборы, сараи, которые построены именно из этих вот досок, вот этих карбасов, то есть там 18 век. Вот. А потом уже, когда уже позже началось пароходное движение по Лени. Ну, зимой, понятное дело, зимник. Вот. Это карта. Так же, как вот здесь вот указаны, да, вот эти вот все вот точки. Это пункты остановки, когда по Иркутско-Якутскому тракту люди передвигались из Иркутска в Якутск.
Вот такие вот остановки они делали, где можно было переночевать, там поменять коня или так далее. Вот Мухтуя изначально то, из чего потом переросло все в Ленск, вот она изначально была одним из таких станков. Это русская изба, имитация, когда русские здесь начали жить, они, понятное дело, начали все строить по-своему, у них были свои какие-то представления о том, где дом стоял, как он должен выглядеть, но это и понятно. И вот они стали строить такие вот настоящие исконные русские дома с кирпичной печью. Печь настолько большая в доме была, что она не только давала тепло, там вокруг нее спали, в ней готовили. Если из печи было после протопки вынимались, и все там угли, зола, и в печи можно было даже помыться. То есть вот такая вот кочерга, это как бы нормально, потому что печи были действительно очень больших размеров. Это и вот из Витима привезенное зеркало, это 18 век. Тут там тоже было какое-то количество. Вот фотография, да, вот это Токаренко, это торговый дом. То есть вот купец, который жил в Витиме, и вот имел вот такой, сейчас он, понятное дело, не сохранился, имел вот такой дом торговый. Там на втором этаже, допустим, жила его семья, на первом этаже у него были лавки, склады. Сейчас вот нашему музею в Витиме принадлежит 2 здания, это дом купчихи Громовой как раз. В одном, ну, понятное дело, что там в 90-х были и какие-то офисы, и потом там рынок какой-то был стихийный, и сейчас это все в ужасном состоянии, мы пытаемся это восстановить сейчас. Потому что дома Громовой внесены как объекты культурно-исторического наследия в реестр. Вот. И там также, получается, есть какие-то жилые дома, есть складские помещения. Ну, то есть вот они так вот прямо отстраивались, прямо, ну, довольно состоятельные, богатые люди. Вот у нас есть еще ткацкий станок, это 18 век, но они как бы к Ленску никакого отношения не имеют. У нас просто здесь есть как бы группа людей, которые занимаются восстановлением исконно русских ремесел. Куклы, ткачество. Вот мы вот для них вот это вот заказывали. Он абсолютно рабочий, несмотря на то, что ему больше 200 лет. На нем можно ткать. Здесь военная история. Из Ленского района ушло 3,5 тысячи во Вторую мировую войну на фронт. 1061, по-моему, человек, может быть, не совсем точно, погибших или пропавших без вести. У нас здесь представлены 3 человека. Захар Никитич Самовцев, Иван Иванович Чудых и Илья Матвеевич Сулавко. Это 3 участника Парада Победы 9 мая 1945 года на Красной площади. Вот. И это тоже нам подарили пулемет Дегтярев. Вот. Так вот выглядело какое-то немецкое снаряжение. Но они как бы шли на войну полностью, как сказать, упакованные. Да? Вот здесь вот в этом маленьком панно тут вот есть все, да, с чем вот они воевали. У них вот под номером 16 это футляр для таблеток хлора, например, да, чтобы они пили только чистую хлорированную воду. Вот под 2 это вот так вот, ну, вот эти вот рыбные консервы у них открывались. Вот под номером 1, по-моему, нету там, по-моему, нумерации, вот эта металлическая, это крышка от зубного порошка. То есть у них на оборонку работало все производство, и они шли полностью, абсолютно полностью упакованы на все случаи жизни, как бы, чего бы там у них не случалось. Вот здесь вот есть у нас лично жетон, это немецкий жетон, у нас 2 половинки нижние. На верхней половинке была только 1 дырочка. Немецкие солдаты носили его вот на этой одной дырочке на груди. Вот. Когда после боя шел специальный человек, у него здесь на поясе была такая вот, как длинная такая вилка с 2 проволочными этими. И он шел, и этот вот жетон, он легко ломается по центру. Он эти половинки отламывал и сюда их нанизывал. А на нем, на самом жетоне, указан род войск, звание и так далее. Это вот, вот в этих вот аббревиатурках зашифровано все про этого солдата. И поэтому у них не теряются солдаты, у них нет там неизвестного солдата. Они все про своих солдат знали, где погиб, как погиб, какой род войск и так далее и тому подобное. Просто вот благодаря вот этим жетонам. У нас на войне тоже была такая вот колбочка, гильзочка, в которой нужно было хранить информацию. Но у нас
считалось плохой приметой. Отдел погибнешь, поэтому мы их не носили. Поэтому у нас такое количество до сих пор не найденных солдат. Это у нас ветераны. У нас, к сожалению, вот уже после 9 мая, вот сейчас, после 75-летия, умер последний ленский ветеран Великой Отечественной войны. Все, ветеранов нашего у нас в районе не осталось. И здесь ветераны тыла именно. То есть это люди, которые там в 12-14-летнем возрасте сюда попали в тыл, были привезены или здесь остались, когда их, допустим, мужчины воевали. И вот они вот воспоминания свои пишут, где, на каких тяжелых довольно-таки работах они были вынуждены работать, заменяя там мужчин, женщин. Вот, ну, тип того. Только у нас здесь в основном все-таки была лесозаготовка. Дети были задействованы в лесозаготовке. Вообще, как деревня, как район, в основном именно занимались леспромхозы и совхозы у нас здесь были. Это Терешкин Николай Дмитриевич, да, в возрасте 24 лет, вот он был этим, сейчас я вспомню, по комсомольской линии, как там секретарем или что. В общем, они летели на самолете из Алёкминска на Красноярск и сбились с курса, и самолет упал в тайге. Из-за того, что они сбились с курса, стало понятно, что их не ищут. Пилоты погибли, и часть людей тоже была ранена, он как бы не пострадал. И он какое-то время их выхаживал, но когда стало понятно, что их не ищут и не найдут, он, значит, сделал себе лыжи из остатков фюзеляжа, их же делали-то чуть ли не картонные эти самолеты, и ушел искать людей, да, вот он нашел, значит, дошел до какой-то деревни и, в принципе, привел людей, всех спас. Также у нас в этом зале представлены ветераны, участники локальных войн. Вот Афганская война, вот здесь вот мальчики, которые у нас в чеченскую кампанию уходили, ну и вот какие-то с этим связанные экспонаты. Это зал современного развития, да, то есть здесь представлены постоянно предприятия города. Мухтуя, она сама по себе маленькая была, деревня, вот та часть города, это вот Мухтуя, она там даже остались какие-то еще старые дома. Вот. Когда в тайге госпожа Попугаева нашла алмазы, то есть появилась необходимость, да, в том, чтобы доставлять туда, там же ничего не было, какие-то грузы. Соответственно, у нас здесь, так как мы на реке, у нас очень быстренько отстроился речпорт довольно-таки хороший. У нас очень быстро, в течение 2-3 лет появился наш аэропорт, через нас шли все груза, то есть их же не нужно было, там нужно было начинать сразу строительство. Хотя бы изначально там был и палаточный городок, но потом туда и строительство, мы занимались продснабжением и всем. Соответственно, у нас появилась дорога Ленск-Мирный, эту дорогу нужно было обслуживать, появился Алмаздортранс, потом, со временем другие какие-то автотранспортные, первое, второе автотранспортное предприятие, раз есть машины, значит их нужно было обслуживать. Авторемонтные мастерские, ленские оптовые торговые предприятия. Вот. Это уже современные наши здесь эти фирмы, которые у нас здесь работают. Сургутнефтегаз, Газпром, Восток. Вот. А там тут бюджетная организация, управление культуры, управление образования, медицинские наши работники. Дальше, вот эта карта нашего района Ленского. Вот сам город, вот Ленский район, она разбита на наслеги. Каждый наслег, в каких-то больше количество жителей. Допустим, вот в Нюе там около 1000 жителей живет в этом селе. Какие-то, Салдыкель после наводнения 2001 года вообще перестал существовать, его не стали восстанавливать.
Батамай, там раньше тоже была довольно-таки большая деревня, сейчас там, если я не ошибаюсь, совхоз. Вот. Пелебой учит речников, там есть речное училище, они учат мальчишек речников там. Все, одно время было очень все хорошо, когда у нас были леспромхозы в Ленском районе. Леса много, и мы успешно его поставляли всячески. Это выставка культура, работников культуры, их ручного творчества. Вот она у нас здесь, в этом выставочном зале. Культура территории творчества называется. Вот это именно работа работников культуры. Здесь вот история Ленского краеведческого музея. 17 в следующем году у нас будет 50-летие. Ой, подождите, 45. 45. В следующем году у нас будет 45-летие. Мы говорили о том, что юбилей, прям вот юбилей. Юбилей. Ну и здесь вот выставка именно работников культуры. Такое полухобби, полурасслабление. Так вот все это выглядит. Это тоже работы работников культуры. Здесь вышивки, это, я так понимаю, рисование по номерам, это алмазная мозаика. У нас вообще очень много проходит выставок именно в этих выставочных залах. Мы выставляем местных художников, местных мастериц. У нас бывают выставки, ну, понятное дело, там новогодних подделок, такие вот детские выставки к определенным каким-то большим крупным датам. Сейчас вот у нас в конце апреля будет юбилейная выставка местного художника, члена Союза художников Кудрина Василия Николаевича. Вот, к 80-летию его. Планируем сделать большую выставку с большим открытием. Следующая после него будет выставка Стадника Владимира Ильича, тоже художника Якутии. Вот, тоже к дню рождения. То есть у нас художников с днями рождения немного, мы их выставляем и выставляем. Ну вот вроде как все. Ну спасибо большое. Не за что. Спасибо, очень интересно.